в этой зыбкой, тягучей реальности. Все мы гости, все пришлые странники. Уезжаем, встречаем, прощаемся на перронах нежданных случайностей. И, услышав «маршрут построен», разлетаемся по направлениям, потому что здесь каждый волен выбирать полосу движения. И не важно, куда идешь, важно, что с собой взял в дорогу. Опыт свой по пути обретешь, жизнь растрачивая понемногу. А еще очень важно, кто рядом по твоей полосе шагает. Повезло, если с полувзгляда человек тебя понимает. А бывает порой за трещины от судьбы лихой прилетают. Это встречные поперечные нас любить себя приучают. Сразу трудно понять, кто дороже, кто терпел нас, во всем потакая, или тот, кто сделал нас тверже, самый трудный момент предавая. Мы приходим сюда и уходим. Мы рождаемся и умираем. Мы друг друга теряем, находим, направление путей меняя. Мы все звездной вселенной странники, закольцованные в бесконечность, безусловной любви избранники, постигаем свою безупречность.